Сегодня мы с вами будем делать кошелек. Вот такой вот кошелек. С двумя отделами, как вы видите. Как вы сделать такой кошелек? Берем такую полоску, загибаем. Оп. Прям хорошо делаем линии. Расправляем, еще раз загибаем. Так. Загибаем, делаем вот как самолетик мы делаем. Раз. Также делаем с этой стороны. Оп. Оп. Загибаем вот так. И еще... Ой, стоп. Вот. Так. Вот теперь берем вот этот край. Не вот так вот сгинаем, а где-то две клеточки отступаем. А кто делает из простой бумаги, ну не в клеточку, отступаем 1 сантиметр. Но я две клеточки. Точно так же тут. Две клеточки. Так. Загинаем сейчас все к середине. Вот сюда. Оп. Оп. Сейчас хоп, загинаем. Ой, что-то я напутала, подождите. Я просто сегодня всего столько сделала. Ужас, сколько много. И, вот. Ну все, вот к центру. Надо же было... Вот, стоп, хоп, вот так, хоп, перевернули. Все к центру. Столько всего сделали, переворачиваем. У вас тут будет вот такой вот треугольничек. Мы его достаем. Вот. Мы достали этот треугольничек. Такой весь кривой. Ну вот, достали вот треугольничек. Вот. Он был тут вот вовнутрь. Мы этот треугольничек достаем. Вот, хоп, и все. Вот такой вот получается кошелечек. Его вот можно ставить. Все, до свидания. С вами была Равна Нукини. Подписывайтесь на